Ты далеко сегодня от меня и пишешь о любви своей бездонной и о тоске разлучницы бессонной точь-в-точь все то же, что пишу и я. Ах, как мы часто слышим разговоры, что без разлуки счастье не сберечь. Не будь разлук, так не было бы встреч, а были бы только споры да раздоры. Конечно, это мудро может статься, и все-таки, не знаю почему, мне хочется наперекор всему сказать тебе: давай не разлучаться. Я думаю, что ты меня поймешь, к плечу плечо, и ни тоски, ни стужи. А если поссоримся, ну что ж, разлука все равно намного хуже.